Привет! Добро пожаловать на мой канал. Информация не рекомендуется к просмотру лицам, не достигшим совершеннолетия или со слабой психикой. В этом видео я хочу высказать свое мнение о разных моментах. Я уверена, что обсудить это вместе с вами будет намного интереснее. А еще я буду очень рада, если мои видео смогут поднять вам настроение или немного отвлечь от жизненных переживаний. Ну что, друзья, давайте начнем. Я хочу выделить главные темы обсуждения, но скажу, что их будет намного больше. Самые главные темы. 1. Солдат, который недавно закончил свою военную службу, поделился фотографией своего отряда, где были замечены Чангук и Чимин. 2. Как Чангук разворачивается к Чимину на строчке «Я буду любить тебя 7 дней в неделю». 3. Соседи начали кричать, что раз Чангук и Чимин стоят по отдельности на этой фотографии, то они поссорились или расстались. Мне смешно, что люди делают выводы, основываясь только на этой фотографии. 4. Язык любви Чангука и Чимина – это подразнивание, препирательство и навязывание друг другу. И это лишь некоторые темы, которые я хочу обсудить с вами. Я не буду называть сейчас все, иначе так просто не будет интересно смотреть. Солдат, который недавно закончил свою военную службу, поделился фотографией своего отряда, где были замечены Чангук и Чимин. Также сослуживец ребят поделился фотографией автографов на своей форме, где есть их подписи. Перевод посланий от парней. От Чангука: ты хорошо и усердно поработал. От Чимина: ты упорно трудился до самого конца. Желаю тебе всего самого наилучшего. Будь всегда здоров и счастлив, не делай слишком много татуировок. Соседи начали кричать, что раз Чангук и Чимин стоят по отдельности на этой фотографии, то они поссорились или расстались. Мне смешно, что люди делают выводы, основываясь только на этой фотографии. Вместо того, чтобы радоваться тому, что мы видим парней, эти идиоты снова ведут себя так глупо. При этом эти люди игнорируют все, что было до этого. А до этого было много чего, и я предлагаю это вспомнить. Помните, как учитель бокса Чангука сказал Чимину поторопиться и вернуться в спортзал? Помните, как Чангук пришел посмотреть на танцевальную тренировку Чимина? Помните, как Чангук пробормотал о том, как Чимин переставил лампу в его квартире? Помните, как Чангук выходил в прямой эфир и знал каждую ноту и текст, каждый шаг каждой танцевальной постановки, каждое слово интервью для контента Чимина? Помните, как эти прямые эфиры просто резко останавливались каждый раз, когда Чимин возвращался из путешествия, а затем начинались снова, когда путешествие продолжалось? Помните, как Чимин сказал, что они с Чангуком часами говорят о музыке за выпивкой? Помните, как они старались сделать свое шоу о путешествиях, несмотря на то, насколько сумасшедшими были их графики, и у них почти не было никаких планов, кроме как расслабиться и побыть вместе? Помните, как Чангук лежал почти голый в постели, умоляя Чимина позволить ему прийти и принять душ, а Чимин сказал, что он не такой уж и простой? Помните, как они месяцами вместе подавали заявление на зачисление на военную службу? Чимин и Чангук выбрали друг друга. Вам не нужно воспринимать это как доказательство чего-то большего или меньшего, чем то, чем оно является. Они были заняты, они выбрали друг друга. Сосредоточьтесь на том, что важно, ребята. Чангук даже не целится из водяного пистолета в Чимина. Это то, как Чангук
наставляет водяной пистолетик на Чимина, а потом все равно водичку пускает совсем мимо него, дразня лишь секундочку. Юнге однажды сказал, он будет вредным до самой старости, но добрым все равно больше. Некоторые привычки никогда не меняются. 힐링뿐만 아니라 저희의 있는 그대로의 너무 또 있는 그대로인가 싶긴 한데 그대로의 다양한 모습과 예상치 못한 재밌는 이야기들 가득가득 많이 담았습니다. Документальный фильм Чангука «I Am Steel» в настоящее время проходит процедуру оценки для получения разрешения на показ, согласно информации на сайте Корейского совета по рейтингу медиа. Итак, в первом эпизоде между Чимином и Чангуком состоялся разговор о том, что они не тусили вдвоем, так как оба были заняты работой. Здесь больше подразумевается именно то, что они никуда вместе не ходили, выпить, поесть. Дословно фраза Чангука «давно мы не выбирались куда-то вместе». Поэтому во втором эпизоде Чангук начинает придумывать название для их шоу, перенося свою небольшую обиду на то, что они не тусили. Может, встретимся? Как ты? Давай потусим вместе. Давай потусим. Конечно. Где ты? Чем ты занимаешься? И самое интересное, он предлагает come out, которое Став обозначили знаком вопроса. Типа не поняли. Дословно это означает выйти, раскрыться или публично заявить. 잠깐 볼래? 나와. 어딘데? 나와. 그래? 괜찮네. Are you sure that? Where are you? What are you doing? Come on. Чангук смотрит на Чимина и поет «Я целую твою талию и успокаиваю твой разум». Вы тоже видите этот зрительный контакт? Чими и Куки посетили Олимпиаду. Атлетка выбрала их своим талисманчиком в борьбе среди женщин в тяжелой атлетике. Как Чангук разворачивается к Чимину на строчке «Я буду любить тебя 7 дней в неделю». Интересные мысли о том, почему Чангук немного раздражен в начале шоу. Я думаю о том, что это шоу. Это как бы два зайца одним выстрелом. А еще мне кажется, что отчасти поэтому Чангук был немного раздражен, особенно поначалу. По крайней мере, по моим ощущениям, ему не так уж и важно, как их воспринимают. Думаю, он бы предпочел, чтобы Чимин просто был рядом и не снимался. Он просто очень хотел этого качественного времени вместе с ним. Я, безусловно, благодарен, что ты здесь, сказал Чангук. Это было похоже на «я, конечно, благодарен, что ты здесь, но все равно не очень готов к съемкам». Я не думаю, что он против этого или что-то в этом роде. Он также хотел создать контент для армии, и если бы он не был согласен с идеей создания шоу, он бы не стал этого делать. Но я думаю, что он втайне хотел, чтобы это были только они двое, не заботясь о том, как это будет выглядеть.
Иногда он бывает таким безрассудным, так что, возможно, это и к лучшему, что у него есть Чимин, чтобы подумать на несколько шагов вперед. Чангуку было абсолютно наплевать на все. Это было дикое время. Думаю, он был доволен тем, что их путешествия снимают, потому что ему нравится снимать подобные шоу, или, по крайней мере, снимать свои путешествия. Если бы у них было больше времени, он, возможно, надеялся бы сделать его еще более своим, с монтажом, режиссурой или иллюстрациями. Но мне кажется странным с точки зрения планирования, что они даже не запланировали Чеджу или Японию, когда были в США, и они говорили о продолжении шоу, как будто это будет неопределенная вещь, которую они будут делать, когда им захочется. Может быть, если не на Disney+, они будут продолжать делать шоу, как на YouTube или что-то в этом роде. Но в любом случае, я имею в виду, что это шоу дает им хороший повод путешествовать вместе, и никто не будет сомневаться в этом. Особенно если посмотреть на первое жилье, в котором они остановились. Если им нужны еще какие-нибудь классные, романтические рекомендации, у меня уже готов список. Этот парень определенно влюблен. Чимин и Чангук делают это так часто, что никто из их близкого окружения не удивлен. Помогите, почему Чангук такой драматичный? Просто любопытные мысли о личности Чангука и о том, как она хорошо сочетается с Чимином. Кто бы мог подумать, что походы в продуктовый магазин могут быть такими интересными. Я думаю, что самая точная вещь, когда-либо сказанная о Чангуке, была, когда Чимин сказал, что он на самом деле просто живет своими инстинктами, когда он был сонным после ужина. Как Чангук просто следует туда, куда его ведет желудок. К черту губку, он хотел бисквиты и гуакамоле, и посмотреть, как дерутся лобстеры. Также было забавно напомнить, что Чимин на самом деле Хён между ними. Ему приходится искать то, что им на самом деле нужно, и ловить блуждающего Чангука. Его ругательства заставляют меня задуматься, как часто случается терять Чангука в магазине. Когда Чимин сказал, что Чангук живет своими инстинктами, был такой момент, потому что это одно из самых лаконичных и точных описаний его, которые я когда-либо слышал. И да, на тему Чимина. Чимин много его дразнил, он очень переживал, что испортит готовку, он чувствовал себя плохо, было почти легко забыть, что он Хён, в конце концов, но это становилось совершенно ясно, когда они заходили в тот Walmart. Это также заставило мое сердце увеличиться в 3 раза, потому что, даже несмотря на то, что некоторые ситуации могли закончиться немного разочарованием, с обеих сторон, особенно из-за проблем с желудком. Они оба были такими спокойными, такими беззаботными и добродушными во всем этом, и я даже не знаю, к чему я веду, мне просто очень нравятся их отношения. Они идеально дополняют друг друга. Их язык любви – это подразнивание, препирательство и навязывание друг другу. Динамика отношений Чимина и Чангука – это закодированная история старой супружеской пары.
А Джон Биллион поделился постом о том, что «Ху» – самая долго продержавшаяся сольная песня корейского солиста на первом месте в чарте Spotify. Песня Чимина «Ху» провела на первом месте мирового чарта Spotify больше дней, чем все остальные сольные песни исполнителей K-pop вместе взятые, и увеличилась в 4 раза. Сердечко от Чимина. Мое сердце не выдерживает. Он такая прелесть. Чимин сказал: «Это те вещи, которые я хотел выразить. С этого года я начал многое делать сам. И это правда, что у меня было не так уж много возможностей встретиться с фанатами. В последнее время, судя по разговорам с друзьями, кажется очень мало случаев, когда вы начинаете испытывать действительно сильные эмоции. Должен ли я начать чувствовать больше страсти? Вот о чем я думал, когда писал эту песню. На этот раз мне помогли написать ее. Я думаю, это потому, что они так красиво сформулировали историю, которую я хотел рассказать, и получилась отличная песня. Это на самом деле не мюзикл. Но в нем много забавных театральных элементов. Я хотел передать много живописных сцен. Я думаю, что он мне очень понравился. Вы могли бы рассматривать его как танец, который мне хорошо подходит. Но это также и более простой вид танца, который я раньше не пробовал. Для меня это было весело и свежо. И поэтому я думаю, что это также покажет всем новую сторону меня. Надеюсь, вам это понравится. Чимин показывает нам 3 уровня Игьё, а Чангук выглядит так, словно его поразила стрела Купидона. Чимин, заботливо кормящий своего малыша Чангука. После просмотра кадров из Коннектикута мне стало еще веселее, когда Чангук 2 недели спустя устроил прямую трансляцию и умолял Чимина позволить ему приехать. Думать об этом слишком долго. Они делили еду и постель. Они играли в драки на каждом шагу. Он устроил целый пир в честь Чимина в середине июля, а потом развернулся и в прямом эфире и говорил: «Чимин, позволь мне зайти к тебе домой. Чимин, просто скажи «да». Чимин, я принесу свою сумку с вещами на ночь, если ты не хочешь ждать». Никто не делает все это из-за простого друга, особенно когда они только что увидели друг друга. Вот почему Чимин сказал, что сможет справиться с голым Чангуком, что было самым безумным из всех. Когда Чангук потерялся из-за Чимина, он был так заворожен, что даже забыл перевернуть лист, чтобы Чимин мог прочитать.
О ситуации Аюнги. Муж моей подруги, полицейский. Я спросила его вчера, когда ходила у них домой, и он сказал то же самое. Если не было жертв и ущерба имуществу, то это отзыв лицензии и штраф. Если бы это был простой человек, все прошло бы тихо. Но поскольку он звезда, все громко, преувеличено и приукрашено. Со временем все успокоится. Надо только еще потерпеть. Прости, Хасок, но твоя рука сейчас лишняя. И как тут не орать, рука Чимина скользит по подбородку Чангука. Корейские фанаты тоже об этом говорят. Мой сосед по комнате был пойман на пьяном вождении. Его вызвали в участок на месте, измерили алкоголь и отправили домой. Затем у него забрали лицензию, а штраф он оплатил по почте. Все. Мой лучший друг был в такой ситуации. Получил лишение прав на 2 года и штраф. Было одно полицейское расследование. Это была пассажирская машина. Процедура. В участке допросили участников и отправили домой. Если звонят из участка, значит, будет расследование. Если получили звонок, идите с юристом. После расследования итог отправят по почте. Мой друг напился, выехал с парковки и уснул в машине. Звонят через 2 недели и назначают дату. Почта через 2 недели после этого. Фанат пишет: «Я жена Чангука». Чимин сказал: «Мне кажется, Чангук сейчас спит». 안녕 지민아, 난 태용의 아내야. 예, 반갑습니다, 재수 씨. 윤경 와이프입니다. 인사드립니다. 예, 형수님 반갑습니다. 정국이 와이프다. 정국이 잘한 것 같아요. Это сумасшествие. Это именно то, что я называю настоящей любовью. Я бы хотела хоть на секундочку вернуться в тот день, когда коротенькая и я тоже Чангука, в ответ на сообщение Чимина о том, что он скучает по армии, превратилась в 1,5-часовой эфир Чангука, посвященный только одному конкретному человеку. Чангук внимательно, с сердечками в глазах, смотрел Шучиту, не переставая улыбаться хоть на секунду. Он искренне наслаждался этим действительно коротким эпизодом Шучиты, а в конце буквально уже закончилось. Это было весело. Он смотрел клип Чимина, миленько подтанцовывал и подпевал, а потом отключился от этого мира из-за партии с голым торсом Чимина. Из своих рекомендаций на ютубе Чангук включил самую смешную подборку моментиков,
где участники дразнят Чимина, и с таким удовольствием посмотрел ее, постоянно хихикая. И закончил эфир просмотром разных коротких челленджев, не забыв похвалить танцевальные навыки Чимина, а также поговорил о другом контенте и альбоме своего самого любимого артиста – Чимина. Когда я говорю «это любовь», я всегда имею в виду Чангука и Чимина, которые готовы потратить друг на друга все время этого мира. Сердце Чангука наполняется любовью и нежностью, когда он смотрит на себя и на Чимина, дразнящих друг друга. Интересные мысли о шоу. Чимин и Чангук в одной машине были подарком для нас. Помимо того, как легко они общались друг с другом, их шутки делали все это намного лучше. Потому что даже тогда на их лицах была широкая улыбка. Я знаю, что мне и другим легко называть Чангука малышом, и он может им быть, но Чимин не лучше, и иногда ему нравится нажимать на кнопки Чангука, чтобы вызвать у него реакцию. Да, именно так Дан Сен должен разговаривать со своим Хёном. Эта динамика была либо повсюду, либо полностью отсутствовала. Больше казалось, что они оба на равных, и иногда она должна меняться, но я не мог почувствовать никаких более традиционных возрастных отношений, которые должны быть у них. И все это для того, чтобы сказать, что у меня есть это крошечное желание стать свидетелем настоящего спора. Мы знаем, как они справляются с конфликтами в своих отношениях через пересказ их ссоры в дождливый день, но это было много лет назад. Теперь они более зрелые, их отношения находятся на другой стадии, и это выносит на поверхность другие проблемы. Короткий и сильно отредактированный разговор о нехватке качественного времени был небольшим окном в это. Оба смеялись, и действительно, это был несерьезный разговор, но он еще раз подтвердил, насколько Чангук нуждается и привязан. И это не существует в вакууме. Это может проявиться через более милые и смешные моменты на камере, но мы все знаем, что есть много способов, которыми это может проявиться. Я пытаюсь сказать, что как бы я ни подчеркивала, что все, чего я хочу, это наслаждаться Чимином и Чангуком, правда в том, что это не только милые моменты. Мне нравится, когда они спорят, или когда кто-то не в настроении, или, может быть, скучает, и так далее. Или когда они не согласны. Это признак подлинности с точки зрения того, как они соглашаются выглядеть на экране как личности, но также это сложность их отношений, независимо от их характера. Часто проблема была и остается в трудности помещения Чимина и Чангука в рамки, чтобы четко определить их отношения и динамику. В отличие от других пейрингов, которые часто в значительной степени полагаются на вымышленные тропы, и это легко заметно в пейрингах, фандомах кей-поп. Поведение может иметь вариации, но фанаты настроены на свое определение того, какой должна быть эта пара. Большая часть ее компонента остается прежней из-за обстоятельств, личности, типа контента и так далее. Даже с фанатами BTS, соло-стэнами и всеми фракциями микрофандомов они не могут точно определить Чимина и Чангука и склонны выбирать путь фан-сервиса, что само по себе является подтверждением того, что они на самом деле видят, но я отвлеклась. Они не припирающийся дуэт, не супружеская пара или любая другая динамика, похожая на троп. С этим шоу в формате, который позволяет нам более пристально рассмотреть менее прерываемые взаимодействия, становится еще труднее их определить. Что, если не является указанием на реальные романтические отношения? Перспектива пейринга, по крайней мере, ясно показывает жизнь, проведенную вместе за пределами камер, которые просачиваются на каждом шагу.